А как начинается ваше рабочее утро? Вот это вот чудо-магнитола в очередной раз высаживает аккумулятор, блять. О, пошла. Короче, она у меня запитана напрямую, без зажигания, без всего, просто так работает. И каждый раз я забываю ее выключить на ночь, и она высаживает аккумулятор. Понемножечку, помаленечку, по копеечке, по зернышку, по семечку. Я на работу. Доброго времени суток, дорогие друзья, вы на канале Глазков, с вами снова я, Влад. Что, сегодня среда, время 11:30, мы уже едем с области в Москву. Посмотрим, что сегодня, как работа будет. Вроде майские праздники закончились, значит и работа должна была появиться. Сегодня я работаю на своей Пежохе, средний кузов, работаю 2 грузчика с братом. Посмотрим, что получится. Первый вот такой вот заказик нам приходит, средний, без грузчиков. Но мы его не принимаем, потому что мы уже доехали почти до Москвы. Я думаю, мы в Москве что-то поймаем с 2 грузчиками. Короче, мы как настоящие работники приехали в Москву на Сетуне. И первым делом пошли за шаурмой. Кстати, кто будет, реально попробуйте его тут похавать. Прям четко напротив станции. Мне кажется, это самая вкусная шаурма вообще, которая только существует. Все, кушаем. Тем временем мы еще на линии. Сейчас. А оно открыто? Ну да. На линии, тишина. Поэтому все. Всем приятного аппетита. Вот что нам прилетает. 2 грузчика с Немчиновки, средний кузов, плюс 250 рублей. Конечно же, принимаем. Че, мы в область поехали 60 километров. Да похуй. Короче, подача 10 минут. Сейчас мы тут во дворах крутанемся. Едем в Немчиновку грузиться. Он нас сейчас занал, безнал, как он? А, это еще и корпорат, 2 грузчика, Короче, все, блин, нормально. Загрузили одну вот такую вот коробочку. Ну все, а мы подъехали уже по адресу. Так, у нас 258 дом. Ну это, по идее, тут. Только сейчас останется найти их заезд. Прожимаем кнопку на месте. И... Ну да, видимо, вот. Ну, сигнал, да, тоже. Ну, наверное. Опознавательных знаков не имею. Ну, по карте это. Ладно, сейчас звоним клиенту. И разгружаемся. Алло, да, здравствуйте. Это доставка. Хотел узнать, а у вас ворота открыты и Вольво, да, стоит серая? Это ваша? Да, песок еще насыпан. Да. Да, это наша, да. Все, ну мы тут около ворот. Около ворот. Все, я сейчас позвоню, там встретят вас. Ага, спасибо. Все, принял. Угу. Ага. Все, идем разгружать. Да. Вот что делает, когда второй грузчик занят. В общем, все, разгрузили. Вот она коробочка. Никто нас так и не встретил. Времени у нас мало, поэтому закрываемся и уезжаем. Друзья, если вы еще не в нашем парке, вступайте в наш парк. Парк называется «Быстрее ветра». Номер телефона для подключения. Комиссия всего лишь 2%. Минимальный баланс у нас 150 рублей. Плата за вывод 25 рублей с любой суммы. Что вы 100 рублей уводите, что вы 10 тысяч уводите. Все, друзья, подключайтесь. 2 871 мы получаем за этот заказ. Все четко, классно, круто. И находимся мы сейчас... Апрелевка, Краснознаменск. Короче, в жопе мира. Короче, мы пока выезжали с поселка с этого, увидели, там пацаненок сидит на остановке, что-то продает, какую-то рассаду, что ли. Сейчас поедем, спросим, что там, почем там. Надо же поддерживать малый бизнес. Привет, а что ты продаешь? Рассаду. А почем? Все по 100, по 50. Ага. А это клубника, да, у тебя еще? Клубника, помидоры и перец халапеньо. Перец, халапеньо, клубника и помидоры. А это клубника? Да. Подашь ты клубнику? Сколько?
всю заберем. Спасибо большое. Тебе спасибо. Спасибо. Делайте добрые дела. Спасибо. Хороших Вам подарков. спасибо. Давай, поехали мы. Давайте. Какой он довольный. Короче, поддержали малый бизнес. Купили клубники. Куда ее девать, не знаю. Что-нибудь решим в процессе. Если она в кузове не умрет до вечера. Вот, а мы едем дальше искать наш заказ. Вот что пришло. Принимаем. А знаете, что самое смешное? А самое смешное, то, что мы сейчас уедем нахуй домой, блядь. Ну это пиздец, это просто... Мы сейчас, когда уезжали до вот 107, мы думали, блин, может домой уехать? Он думал, не, ладно, поработаем. И сейчас заказ прям четко в Рузу, но мы просто уже, ну, это невозможно. Красная, это знаешь, это да, это да. Красная 66, это да? Нет, красная 58, это да. Ну это куда-то туда, один хуй. Короче, все, ребята, едем с заказом. А заказ был малый кузов, зеленка. Едем забирать. Для связи с клиентом наберите добавочный номер. Подъехали по адресу, звоним клиенту. Для повышения качества обслуживания все разговоры записываются. Сейчас мы еще с соседом домой поедем. Не берут. Если заказ отменяет, можно вот эту песню сказать. А начиналось так красиво. Да, здрасте, это водитель Яндекса, а мы подъехали. Да. Алло, Алло, подъехал водитель Яндекс. подъехал, да? Да. Там зайдите в магазин Freeway. Там сейчас радиатор вам погрузит. Спасибо. Это когда доставка без грузчика. Какой пидор, да? Представьте. Бля, клубника. Сука, клубнику, да, надо? Не убить еще потом. Так сойдет. В следующий раз пятихатку оплатят за грузчика. Что, получили радиатор, жмем получить. Подтверждаем, готово. Ехать нам 1:17. Ну да. Короче, 90 километров, 1:17, но это все мелочи, потому что мы едем в сторону дома. И цена 3,194. Блять, вообще пушка нахуй. Летим. Что, друзья, а мы подъезжаем, точнее уже подъехали. И радиатор подъехал. Вот тут мы покупали кофе с утра. Проставляемся на месте. И звоним клиенту. Алло, Да, здравствуйте, это водитель Яндекс. здравствуйте. А Вы я- подъехали, да? Да, да. А куда тут я вот заехал на территорию, и тут куда? А там, где шиномонтаж, вы туда подъехали? А, надо к шиномонтажу? Ну, да, вы, наверное, туда дальше, да, проехали? Ну да, да, вот тут где трактора стоят. Это вам нужно туда, прям во двор, где шиномонтаж. Все, понял, а там куда? И там стоят два шахмана, и там ребята, вот вы к ним подойдите и отдайте им этот, они заберут. А, все, понял, хорошо. Все, сейчас тогда дойдем. Все, да, да. Хорошо. Шахман это имя. А вот два шахмана. Один шахман. Вот ваша. А вот второй шахман. А вот два шахмана.
Все, радиаторы Шахману доставили. Подтвердить вручение. 3,194. Четко. Че, мы в области, в Москву уже не поедем. Давайте, знаете, как, наверное, сделаем. Тарифы, курьер и экспресс. В пятерке ж может быть экспресс? Да, а в пятерке только экспресс и курьерки сейчас нет. А, да? Короче, подрубаем экспресс-курьер и посмотрим, что тут в области по ценам на пятерочку. Все, Шахман? Да, давай, Шахман, мы поехали. Короче, нам сходу пришел заказ. Мы охуели. Грузовой. Средний кузов, без грузчиков. Средний, без грузчика. Короче, подача 26 минут. Это мы заберем в Тучково и повезем в Голицыно. Ого. Так, давайте-то отрубим сейчас курьерку. Ну, блядь, я проверю, что тут по курьерке, по ценам, по-любому проверю. Ну, а пока мы едем в Тучково. Короче, загрузили полную машину, но вот столько не влезло. Хорошо, что недалеко от дома. Сейчас ждем Ларгус. Ларгус привезут, в него догрузим и едем. Короче, вот по итогу, чем все заканчивается. Коробка одна в салоне. Ларгус тоже битком. Цена заказа выросла в X2. Так, цена 2500. Нам еще 2500 доплачивают, но мы думаем, что бы нет. Когда да. Вот он, тигр. Все, вылетаем, везем заказ. Так, прожимаем вручить посылку. 2678 мы заработали. Что, самый, наверное, интересующий всех вопрос. Сколько вышло по деньгам у нас в общем? Этот заказ стоил 2600. Плюс 3000 нам еще дали наличкой в обход Яндекса. Блять, дверь не закрылась боковая. Опа, как в маршрутке, блядь. Ну вот, плюс 3000 нам дали в обход Яндекса. Ну как в обход, просто за вторую машину. 2 за доставку и 1000 за разгрузку-погрузку. Нормально? Нормально. И то, итого. Пробег у вас 326, 40 километров до дома ехать. 370 будет, получается, пробег. Что еще? По Яндексу сумма у нас 7100 плюс 3000. 10100 заработали за сегодняшний день. Это, я считаю, то, что, блядь, помогли маленькому бизнесу. Делайте хорошие дела, ребята. Делайте, все это возвращается. Вот, а сейчас, ну, потихонечку выезжаем с Голицына в сторону Рузы домой. Вот она, сумма на таксометре. Вот он, пробег. Все, друзья. Спасибо огромное за просмотр, за комментарии, за лайки. Все красавчики. Обнял, приподнял и полетел домой. И, кстати, друг, если это видео наберет 200 лайков, то в следующем я вам расскажу информацию про конкурс за iPhone. Соберем монету, разыграем iPhone.